Владимир Победа. Занавески из ветра. Текст читали Александр Стабров, Анна Ламия и Иван Кубасов. Южный бар с мерцающей вывеской 25/8 пульсировал в темноту ночи вечными летними хитами. Его соорудили наспех из морских контейнеров года 3 назад, прямо на пляже, едва поспев к сезону. Теперь он нарядно оброс цитрусовыми деревьями в массивных глиняных горшках, плотными молочными шторами с плетеными подхватами из джута, паутинками светодиодных лент. И к полуночи был всегда полон. Местные свыклись с шумным ночным соседством, как терпели толпы на улицах, толкотню на рынке, с мая по октябрь, пока туристы везли в городок свои 3-5 тысяч за место. Громила с модельной стрижкой и толстыми складками кожи на затылке продирался сквозь толпу к выходу. На прилипшей к спине футболке с трудом читалась выцветшая «Security». За собой из бара он тащил долговязого бледного парня. Тот едва поспевал, спотыкался, хватался за спины, но всякий раз Громила подхватывал его и продолжал тащить. Так парочка оказалась на улице. Дыши глубже, боец. Охранник разжал короткие толстые пальцы, и парень победно улыбнулся. Он вскинул перед собой руки, готовый ударить. Громила мог переехать его словно товарняк, но, увидев трясущиеся кулаки, потерянный безадресный взгляд только добавил: Проспись. Даня всего пару дней как выбрался в лето. Планировал с Галкой этот отпуск давно, и все так удачно складывалось. И его продажи в рост, и ее перед госсами окно. Еще зимой внес предоплату за комнату с просторной остекленной верандой, где по утрам им думалось пить кофе с миндальной выпечкой. Думалось встречать здесь звездные вечера за раскладами карт Таро или спать до обеда под открытыми окнами. Но сейчас он, дрожа всеми пуговицами, сидел на скользком волнорезе. Трезвел, замерзал и вглядывался в зонтики на безлюдном пляже, что обретали во тьме уродливые очертания. Ему грезилось, как Галка хохочет с кем-то по телефону, как накручивает на палец волосы и фотографируется у зеркала, как чатится, задумчиво поглаживая шею. И от образов, таких живых и ярких, от чего-то становилось неуютно. Едва заметно проступил горизонт и отделил воду от неба. Даня расстегнул ворот рубашки. Под ребрами что-то медленно и нудно нарастало. Точно ошпаренный, Даня выскочил вчера в ночные улицы. В голове, как агарок, в пустой тыкве жгла мысль, что овладела им целиком. «Потерял». Так он очутился в баре. Внутри словно зарождалась черная дыра, ныла и воронкой скручивала внутренности. «Потерял ее!» Дико ненавидел себя и всех вокруг. От чего-то стало необходимо врезать, и неважно кому, но еще больше хотелось получить. Получить так, чтоб клин клином, чтобы уже ничего не чувствовать. Алкоголь лишь обострил, и тогда Даня швырнул стакан в бармена и бросился на охрану. А теперь он на этом холодном колком волнорезе. Небо у горизонта затянули грозовые тучи. К утру ливень может оказаться у берега. Он подошел первым к той рыжей первокурснице в заношенных рваных джинсах. День знаний. Девочки с потока выделялись нарядами, а она привлекала простотой. От волнения Даня заикался. Слова застревали, и он, широко растягивая рот, с трудом, как пасту из тюбика, выдавливал их отдельными буквами. Первое время общался с Галкой отрывистыми «Угу». Жутко стеснялся, оттого чаще кивал и отмалчивался. Галка поддерживала. Твое заикание мило. Но всякий раз при встрече Даня вновь шумно набирал воздух и переходил на емкое «да». Светало.
Мокрые пятна постепенно сжимались и исчезали с волнореза. Буря прошла морем, но крупные цвета охры волны пенились и шумели о берег. Воздух становился тяжелым и душным. Галдели чайки. Пахло рыбой и сыростью. Пунктиром узорных полотенец отметились на песке первые отдыхающие. Даня всматривался в то место на пляже, где вчера загорала Галка. Хотел и не хотел видеть ее, но продолжал сидеть. Что если тот парень из телефона только насчет учебы? Он привык к опозданиям, как бы она ни спешила. К овощным кашам, к миллиарду кремов на каждой из полочек. Она к его вечной немытой тарелке у ноута и манере шмыгать, не разуваясь по квартире, если что-то забыл. Сошлись на том, что привыкли и больше ничего. Решение расстаться приняли за неделю до поезда. Без ссоры, криков. 4 года вместе, казалось, ни к чему не привели. Многие знакомые расходились. Что такого? Даже странно, как они продержались так долго. Отменять бронь было накладно, и они согласились на лето вместе, где каждый сам по себе. Даня оглядел пляж еще. Галка не появлялась. Все отчетливее поглощало одиночество. Все острее делалась заноза осознания, как глубоко он ошибся. Расставание далось легко, ведь Галка продолжала оставаться рядом. Они и разъехаться не успели. А потом сразу этот глупый совместный отпуск врозь. Невидимый маховик в груди провернул с такой силой, что желудок, казалось, подступил к горлу. Даню скрутило. Сделалось стыдно, больно, и он плюхнулся в воду. Прохлада дала легкость. Чувство нигде, что так искал этой ночью, оказалось совсем близко. Упругая плотная вода покачивала, обнимала и топила. Очнулся, что тонет, погружается в темноту и нечем дышать. Галка! В испуге открыл рот и задергал ногами. Показался над водой лишь на мгновение, как волна обрушила на него волнорез. Тупая боль в коленях и жжение. Кашель. Ненавижу себя. Упустил. Галка, Галочка! Волна отнесла назад и бросила на волнорез снова. Даня сумел оттолкнуться и стал выгребать к берегу. Выбравшись на камни, откашлялся грязной водой и какими-то липкими птичьими перьями. Точно звонили из вуза. Успокаивал себя Даня. Я должен вернуть ее. Вчера, как Галка спряталась в ванной, телефон ее зажужжал. На дисплее мужское фото и имя. Мгновение это перевернуло. Даня не смог совладать с руками, и пальцы, словно чужие, сняли блок. Ловко открыли ее страничку. Имя то было в друзьях. В груди молотило так, словно вот-вот сломается. Даня понял, если откроет их переписку, оно в груди точно сломается, и это уничтожит его. Галка сидела на пляже под навесом, зажмурившись и прижав подбородок к коленям. Такой необходимой и родной она показалась Дане. Сейчас все расскажу ей. Он решительно направился к Галке, совсем как тогда, в универе, на День знаний. И пусть считает слабаком, плевать. Ты странный какой-то. Сморщила Галка, украшенное веснушками лицо. Брезгливо 2 пальцами она сняла с его бедра слипшееся черное перо и прилепила себе на голень. Ничего не хочешь рассказать? Даня набрал много воздуха, но едва выдавил. Да. Я до ночи с книгой просидела. Галка принялась возводить из плоских морских камней башенку. Прочла до момента, как принц подарил возлюбленной диковинные занавески из ветра, чтобы скрыть ее спальню от порчи. Из ветра, ты представляешь? Угу. Нелепо протянул Даня. А я так и не смогла представить. Они как бы есть,
но их вовсе нет. Крайне глупо, ты не находишь? Даня подобрал несколько вытянутых небольших камней и осторожно надстроил Галкину пирамидку. А я не хочу глупо. Если из занавески, то хочу надежное. Да хоть блэкаут или какие там есть еще. Он замер в нерешительности, пытаясь подобрать нужные ткани. В голове вертелся лишь шелк, и он промолчал. Госы сдвинули на неделю вперед. Представляешь? Я подумала, а что если комнату продлить? Вот только нужно предупредить нам. Пальцы дрогнули, и пирамидка осыпалась к ее ногам. Даня виновато опустился рядом на неровные бесцветные камни. Галка кивнула, словно совсем соглашаясь, и прижалась к нему спиной.